А теперь хочу прочитать откровение святителя Иоанна Шанхайского и Сан-Франциского. Оно сейчас очень актуально. Это откровение связано с блаженнейшим Антонием Храповицким, первым иерархом Русской Православной Церкви за границей. Но прежде чем прочитать написанное самим угодником, святителем Божиим, хочу поведать о причине, которая меня побудила это сделать. Когда-то святитель Антоний Храповицкий, говоря о святом мученике царе Николая, он таковым его считал еще до прославления, он говорил так, что в истории России император Николай II относится к числу самых оболганных исторических лиц. Так вот, теперь с полной уверенностью можно сказать, что к числу самых оболганных лиц относится и сам Антоний Храповицкий. А вот откровение о митрополите Антонии святого Иоанна Шанхайского и Сан-Франциского, о котором я говорил. Митрополит Антоний сохранил Святую Русь даже за рубежом. То великий иерарх не только нашего века, пишет о нем святитель Иоанн Шанхайский. В жизни церкви мало было таких иерархов по полноте дарований и потому, что он дал церкви. В сербских богословских кругах его называли «наших времен Афанасий». Святейший Варнава, патриарх сербский, при служении в русской Свято-Троицкой церкви в Белграде сказал, что митрополит Антоний подобен великим святителям древности. Во всей жизни своей блаженнейший митрополит Антоний не сделал и не сказал ничего, что не имело бы своим источником православия. Он говорил от Духа Святаго, свидетельствует владыка Иоанн. Сравните теперь высказывание святого Иоанна Сан-Франциского с тем, что сейчас говорят священники якобы православной церкви, якобы выступающие за чистоту православия. Святой Иоанн Сан-Франциский продолжает. Всегда во всех обстоятельствах жизни он был неотступный исповедник истины, которую жил, носил и берег в своем сердце. Блаженнейший митрополит Антоний возродил православное богословие. Его называли Афанасием Великим не потому, что он впервые высказал истину православия, а потому что он явился как святитель Афанасий во времена, когда та истина была затуманена хитросплетениями ума и со своей силой выразил ту истину. Он был учитель и проповедник любви, и многие через него познали любовь, и ранее блуждавшие в тумане нашли самих себя в вере и любви. Он был наставник юношества, которое и, переходя в зрелый возраст, оставалось под его руководством. Он был пастырь пастырей, монахов множество, наставник почитаемый. И архиерей архиереев, так много их было из его учеников. Святейший патриарх Варнава Сербский на одном собрании в торжественной обстановке сказал, что когда после Первой мировой войны волна модернизма устремилась на поместные церкви и многих затопила, в Сербии та волна разбилась о скалу митрополита Антония, который спас тогда сербскую церковь. В наше лукавое время многие покоряются влиянием и велением сил церкви внешних и даже прямо враждебных. Но все, кто не покорился, кто сохранил свободу, все они шли к митрополиту Антонию при жизни его и теперь идут по путям им указанным. Митрополит Антоний не был мучеником, пишет далее святитель Иоанн, но у него была постоянная готовность стать мучеником, и исповедником его можно признать безусловно.
Мы не знаем, как венчал Господь своего исповедника, но для нас образ кротости, учитель веры, образ православного слова истины, неисчислимо множество людей, которых он поднял, наставил, научил и укрепил, и все они с благодарностью молятся о нем. И ныне, вспоминая его жизнь и его великий подвиг, мы поистине можем сказать, что к нему применимы слова, воспеваемые церковью во славу святого апостола Иоанна Богослова. «Полон сый любви, полон сый и богословия». И теперь хотелось бы спросить у вас, священников, которые лгут на исповедника веры, о котором свидетельствует совсем иначе святой угодник Божий, знавший его лично, откуда у вас такая ненависть и откуда такая ненавистная ложь к блаженнейшему митрополиту Антонию, которую вы повторяете как заученные мантры, о том, что он будто бы еретик, цаrebорец, масон. И это при том, что он уберег церковный корабль, как опытный капитан, от всех ересей. При том, что он сразу же, это было под его руководством, сразу же был соборно ориентирован идеологический курс корабля на православную монархию. Какой же он цаrebорец? При том, что под его председательством было соборно предано масонство. Какой же он масон?